Идеальный шкаф в спальне 2026 года должен выглядеть так. Сверху полки для постельных принадлежностей. Ниже секция с вешалками для рубашек, свитеров и блузок. Под ней выдвижной ящик с органайзером для украшений и часов. Дальше зона с выдвижными вешалками для брюк. С торца открытая секция для актуальной повседневной одежды и выдвижные ящики для нижнего белья и мелочей. С другой стороны отделение для длинных вещей, а под ним полка для корзин с сезонной одеждой или обувью. Все закрываем высокими матовыми фасадами. Шкаф становится частью стены и не перегружает интерьер. Цоколь делаем в том же стиле. Рядом прикроватная тумба, при этом заранее продумываем открывание дверей, чтобы она не мешала. А лучшие идеи, которые преобразят ваш уголок и сэкономят сотни тысяч, ищите в моем телеграм-канале. Ссылка в шапке профиля.